А это вот у нас э, универмаг европейский. Здесь все продают. Э, и Шанели, и всякую прочую. Вот. Еще тут ездят лифты всякие. Вот. Они сначала ездят... Ну, как, какие-то лифты они едут вниз, а какие-то лифты едут вверх. Еще там есть какие-то дорожки. Там можно вот на этих лифтах перемещаться. И это все для простых советских людей. Ну, вот это, это Москва, детка. В общем, все, да. Сейчас очередная идет вот карета, перемещается. Сейчас вот эти девочки выйдут на даже не знаю на, на, на этаже, не знаю на каком они там выйдут. Ну, в общем, все тут хорошо. Вот они поехали, опять девочки поехали. Девочки вниз. Ну, еще какие-то вот девочки вверх. В основном девочки, как-то мальчиков я тут не вижу. Мальчики, наверное, уже дома где-то отдыхают или занимаются этим армрестлингом. Есть такая штука, вот когда ну, там что-то руками делают. Вот, вот эти ру... особенно мне очень нравятся вот эти розовые штучки, вот эти. Вот они же розовые есть лифты, смотри, они, они есть вот такие сиреневенькие, а есть такие вот розовенькие. Вот розовенькие мне нравятся больше, но там, там нет людей, почему-то в розовеньких. Сейчас я пойду вот в Ой, я смотрю, вот матч, настоящий матч, едет в настоящем розовеньком лифте. Что-то он скрылся и вообще из виду. И где там все кончается? Ну, кончается там где-то все вот там вот на, на, этих квадратах. На этих квадратах все кончается. Ну, в общем, можно ехать и ехать, да, куда-нибудь там. И все едут, едут. Вот это называется жопа мира. Вот эти две розовых ягодицы, которые синхронно движутся. Самое главное, чтобы они двигались синхронно. Но они не двигаются вообще. То есть там, видно, кончилось, наверное, электричество или там что. А сейчас, смотрите, вот, подсвет, вот, сейчас они, они, перестали быть розовыми, они стали такими голубыми. Ну, тут вот или голубой, или розовый. Мне кажется, других вариантов нет. Вот смотрите, вот это голубое. Оно поехало. А там еще какие-то фрукты, какие-то тропические фрукты впереди. Ой, самое главное не уронить ничего. Нет, там какие-то воздушные шары, я так думаю. Ну, в общем, в общем как-то так. Все, всем спасибо. Пока-пока.